Ты можешь не знать, но одно простое положение может снять отеки, гул в ногах и сбить тревожность. Без движений, без коврика, без усилий. Просто ложись на спину, закинь ноги на стену и дыши. В этот момент кровь и лимфа начинают возвращаться вверх. Спадает давление с вен, отпускает напряжение в пояснице, тело входит в режим восстановления. Да, всего за 5 минут. Полежи так вечером, и ты почувствуешь, как ноги стали легче, живот мягче, голова тише. Особенно помогает, если целый день на ногах, отекают стопы и щиколотки, внутри все жжет от тревожности и сложно заснуть. Это не про спорт, это про возвращение к себе. В моем телеграм-канале простые схемы восстановления тела через отдых и осознанное положение. Сохрани ролик, повтори в своем ритме и увидимся на коврике.